Мы собрались для того, чтобы выразить недовольство тому Евромайдану, который сегодня в Киеве собрались, той тройке, которая требует отставки президента и уряда, потому что нас устраивает наш президент, устраивает то правительство, которое сегодня работает. И все, что происходит потихонечку в стране, немножечко мы продвигаемся. А то, что сейчас творится на Евромайдане, мы с этим не согласны. Мы хотим высказать свою точку зрения, что мы... Есть и вторая сторона медали, люди, которые против Евромайдана. Мы собрались здесь в поддержку того, что поддерживаем позицию Януковича, нашего президента Украины. Работая с социальным работником, могу сказать, что социальные выплаты выплачиваются, мамочки довольны, пенсионерам пенсии выплачиваются. Какая ситуация бы не складывалась в нашей стране, выплаты социальные выплачиваются благодаря нашему президенту Виктору Януковичу? Дальністю заявляємо. Жителі Комендарнівського району за легітимну владу. Комінтернівський район за президента Віктора Януковича. Сьогодні всі матимуть змогу виразити свою думку. Шановні присутні! Ми сьогодні особисто я підтримую ту, ті ініціативи, той шлях, той курс, який взяв наш президент Віктор Янукович. Зрозумійте мене, що це впевнений шлях уперед. Це впевнені кроки до нашої до стабільності всій державі, це впевнені кроки економічного розвитку, це впевнені кроки для нашого добробуту, для нашого покращення нашого життя. І всі ми тут. Я думаю, що підтримаєте мене. Всі ми проти того, що сьогодні твориться в Києві. Але ж ми сьогодні єдині, тому що якщо взяти навіть тих людей, які тут зібралися, то ми всі сьогодні єдина Україна, тому що серед нас сьогодні є і вихідці з західних областей, і вихідці з південних з центральних областей, а там в західних областях так само є вихідці із. нашего региону. Я как гражданин этой страны, как житель Одесской области, я думаю, я выражу мнение и коминтерносов, и жителей всей Одесской области, и жителей всей Украины, что мы крайне-крайне возмущены тем, что творится в нашей родной стране то, что пытается так называемая оппозиция сейчас нам навязать и сделать. Вы, ведь вы посмотрите, эксперты четко дали заключение, что нельзя пока подписывать договор с Евросоюзом, ибо Украина ляжет и станет на колени. Нельзя пока этого делать. Что делает оппозиция? Оппозиция, так называемая, собирает Майдан. Итоги. Обгаженность площадей, Парков и пытания создания хаоса в стране. Не получится. Правительство, как бы они ни хотели, действует. Президент наш работает, встречается с иностранными делегациями, подписывает инвестиционные договора. Страна и правительство и Верховная Рада, несмотря на все их попытки, работает. Добрый день. Я представляю громада Пржатанева сельского совета, Является председателем сельского совета. Я хочу от всей комментарной выразить такое ну, слово в поддержку нашего президента Виктора Федоровича Януковича. Действительно, он ведет правильную политику нашего государства. Я считаю, что в этот, который сегодня находится в Москве, подпишет вот эти договора экономические, которые направлены на улучшение рабоч... на улучшение наших производственных объектов. Это машиностроение, трубостро... Выступ... Выпускание... выпускание трубы, авиастроение сельского хозяйства, машиностроения. Это не только возрождение наших объектов, это рабочие места. А рабочие места нам сейчас нужны как воздух, потому что рабочие места, это является, мы получаем заработную плату, мы даем налоги в наше государство, это зарплата бюджетникам, это пенсия и так далее, и так далее. И мы должны это дело все возродить. Мы должны показать, что наше государство сильное и очень крепкое и могущественное. Потом мы только можем с таким государством, которым мы будем уже стоять твердо на ногах, явиться в Европу сказать, мы с вами равны, мы с вами стоим на одной площадке и можем диктовать те условия, которые диктуете вы нам. Добрый день, дорогие друзья! Я рад, что мы встретились и мы еще раз собрались, чтобы подтвердить. Никогда власть не боялась выйти к людям. С каждым из вас мы во всех населенных пунктах этого района встречались встречались с людьми не только когда были праздники, но когда и приходила беда, когда не пропадала вода бывала, когда пропадал свет, когда были заносы на дорогах. Мы никогда не отсиживались в кабинетах, мы никогда не прятались в теплых квартирах, мы всегда выходили там, где было тяжело. Так и наш президент, он всегда с нами, как бы не было трудно, как бы не было тяжело. И сегодня, сегодня мы видим, что группа людей хочет просто изменить, изменить строй в Украине. Им не нужны выборы, им не нужна демократия. Они хотят, чтобы все жили только так, как говорят они. Может быть, на Майдане их и много, 100 тысяч. Для одной площади это огромное количество. Но для 46 миллионов украинцев это на самом деле, мы их даже можем не заметить. Потому что когда были выборы, когда были выборы, миллионы, миллионы людей отдали свой голос за Виктора Януковича. И никто не может нам сейчас указывать. Как нам жить и кого нам теперь слушаться? Украина была, есть и будет единой, суверенной и независимой. И мы на этом стоим. Спасибо. Добрий день, шановна громада. Я як житель та селища Кам'янтернівського підтримую рішення нашого президента. Все, що він робить, я вважаю, що це все, все вірно. На все потрібен час. Віктор Янукович, наш президент. Ми за нього проголосували, ми надали свої голоса. Він є наш президент і залишається. І прошу вас, усіх, підтримати нашого президента. Наш президент Янукович, и мы все это знаем. И все зависит от нас, ребят. В первую очередь, у нас в Киеве большая поддержка. Мы были в маринском парке, где тоже очень много наших сторонников. Я хочу сказать, провокаторами в первую очередь являются те люди, которые приходят на наши митинги. 10-15 человек, выкрикивают, кричат, хей, там много разных фраз, очень такие позорные фразы. Но их никто не трогает. Но они... Провоцируют сами то, что случилось. И они хотят расколоть Украину. А мы поддерживаем решение нашего президента, который хочет объединить нашу страну. Поймите, нет раскола в Украине, в первую очередь, я хочу сказать. И все зависит от нас, в первую очередь. Я занимаю посаду главы Сельской Рады Каирской. Яка находится у нас в Комитеновском районе. У нас сегодня было зеброня. Будемо говорити так, зібрався весь район, всі сільські ради на підтримку нашого президента Віктора Федоровича, тому що кожен, кожен голова сільської ради, представник своєї громади, підтримує курс нашого президента Віктора Федоровича Януковича. Ми за те, що він приймає правильні рішення. Нам потрібні. Договори з Росією, тому що це економічно вигідно для нашої держави. Ми підтримуємо те, що наш президент також є сторонником на євроінтеграції, але зараз ще не той момент, який, будемо говорити, благосприятливий для нашої держави.